І от 56-хвилина. та хвилина. Тайсон перед цим попросив заміну. Вибив м'яч, е, отримав жовту картку. І дивимося за тим, що він робить далі. Знімається футболка, не тиснеться рука головного тренера. Футболка е, металіста команди, яка тобі платить гроші, за яку ти граєш, за чию честь ти змагаєшся. Отак от, от викидається кудись. Нате вам образився, і він пішов. Ну, е Юрій Павлович, я не хочу, ви розумієте, в якому плані. Е коли в пориві емоцій було таке, що, що бачили всі, коли спробував Андрій Шевченко щось сказати вам, я розумію, що це емоції і так далі. Дуже багато хтось починав говорити, що в цій ситуації сьомін мав би поставити питання е руба або я, або він. Я разумею, что все это говорят не сами разумные люди, но как вы решаете вот такие ситуации? Ну, во-первых, это нормальная ситуация. Я люблю такие ситуации, когда игрок не безразличен, когда игрок он находится на поле, у него есть эмоции. Без эмоций игрок бы вообще ничего не ответил, так головой, махнул бы мне, все. И продолжал бы ничего не делать на футбольном поле. Андрей, наоборот, другой. И у него, его немножко это задело, его задело. Ну, может быть, и он как-то ответил не так. И... Но ну, это нормальный рабочий процесс. Я к этому отношусь совершенно спокойно. Также я отношусь спокойно к тому, что если у нас происходит спор определенный в, в перерыве, мы же должны изменить ситуацию, мы должны говорить, мы должны диалог иметь. А если этого не происходит, то это неправильно. А... И ничего грубого сказано Андреем не было. Это глубоко мной уважаемый человек, который, я считаю, что это пример вообще для нашего, для нашего всего региона, можно сказать, и России, и Украины, и там всех остальных, как можно достичь таких успехов, которых он. Он никогда не сдается, и правильно. Но ничего страшного нет. Ермоленко забил голый и показывал всем тихо. Это, ну я, я, а, это, вот честно говоря, я это не приветствую, когда они что-то показывают. Я не приветствую. Но это не Но, вам поменять, точно. поменять я ничего не могу. Это не, это не вам показывают. Не мне? Нет. Нет? знаете, вот если... Нет, вот если сейчас один момент. Если по Еврокубкам, я бы хотел такую вещь сказать. А мы еще будем говорить про Еврокубки. Мы украму, но скажите. Вот мы все хотим, чтобы украинский футбол, наш футбол, он обошел кого-то впереди по коэффициенту ЕФА. Но ведь для нас сегодня первая задача для всех, вот для всех команд, которые вступили. Мы вступили в Лигу чемпионов, потом вот в Лигу Европы и так далее. Значит, первая задача стоит, чтобы мы прошли вот этот предварительный этап, правильно? И вошли в финальную стадию, в групповой. Значит, мы уже завоюем какие-то баллы, коэффициент УЕФА. Почему для наших всех команд, вот спросите у тренеров, ну не сделать недельный цикл. Вот сделать кубок УЕФА какого у нас играли? Мы играли 18-го? 18-го и 25-го. Ну зачем вот эта вот ну, нужна игра лишняя? Для металлиста зачем она нужна? Для Ворсклы, для Днепра. Ну зачем она нужна Это Неужели эту игру нельзя было отнести чуть туда, к концу сезона, этот тур оставить? Это более были, я отвечаю, що одну дві команди бы приобрели бы в фінальній стадії. Ну, не не ну, мы, мы не, себе, не людям. Об'ясніть. Я вам скажу, мы... ми почнемо. Вот вот ми були, на ми играть? були минулого разу дуже вредні. У нас тут був президент Арсенала Рабінович, який сказав, що ми тут виступаємо строго на стороні Київського Динамо. Після того, як він пішов, перше питання, яке ми поставили, чому Динамо видаються якісь преференції, чому Динамо перенесли матч з Кривбасом на невизначений час? Якщо всі грають, то має грати і Динамо. І Динамо грало, і слава Богу, тому що розмов... як приймалося це рішення, можна дізнатися? ну я думаю что нужно, нужно сделать и для металлиста так надо было сделать и для, сделать и для Ворсклы а, и для днепра и для, днепра, и для, днепра, и для, и для а, карпат вот этот цикл я недельный я Но, сделайте дайте нормально я подготовиться я говорю, это, Мы сейчас это как сыграли. раз Александр тот вопрос. В э, не, не секунду. Это, это действительно э, суть э, и поднимает э, тренер, любой бы тренер, не обязательно это Динамо. Действительно суть. Одна маленькая деталь и очень важная. Формируется календарь. В нем участвуют все и тренеры и в том числе. Этот календарь его проект. Был несколько вариантов. Мы понимаете? не участвуем, не участвую. участвую. а должны участвовать. Поэтому вопрос сегодня вопрос в том, что давайте правильно, совершенствовать. И все понимают, что невозможно прилететь, а если команда на выезде, да. сыграть. Или вот я смотрел, Карпаты вернулись не домой, да, вернулись да, в Симферополь. Да, Где находились, как ну, тренировались? Ну, Это неправильно. У меня есть да. одна хвилина. Но сейчас, меня. Петро, У меня одна хвилина, чтобы задать запитание пану Ну, давайте. Самое главное очень важно. Это психологически. Посмотрите, вы не ответили на самое главное. Я хотел, чтобы Юрий Павлович ответил. Независимо какой-то команды, футболист, который, может, 10 дней назад или 3-4 тура назад, забивая гол, обнимал и целовал знак металлиста. Я имею в виду эмблем. Да. И он сейчас, выходя, выбросил футбол. Подождите, а почему выбросил? <зв> Кто-то видел момент, <зв lit /у>, куда он ее бросил. Он подходит по трибунному помещению, там стоит ребенок, просит его футболку, не, он Ну, ему пас, ну вы бросают. Ну, мы же не ну, видели, щось, куда камера далі, провела. Скажите, вы, как президент, вы его штрафували по такого разума? Есть презумпция невинова. 100%. в Ну, такой. При тут? Він да, ця... його на землю кинув, лиш що? Він її проводив. Просто... Бо були, були ні, бу, бу, були кадри з іншого плану, де він не вдоволений. Він просто відкинув я... останнє, що я встигаю перед маленькою паузою, Юрій Павлович. Все-таки, як ви погодилися грати? Як прийняли рішення грати все-таки в неділю? А, Принудительний з порядок, так. Да, чи... Я не знаю. Я чоловік, которому... сказали, что игра это есть, мы готовимся, вот и все. Первоначально ее не было, этой игры. Первоначально не было э, игры. Как бы договоренность была с Кривбасом, то, что мы сыграем его в конце сезона. Потом эта договоренность почему-то исчезла. Я не знаю, мне сложно ну, что-то сказать. Мне кажется, Но мы я уже зиму. нас не беру, нас не надо брать. Нас не надо брать. Нужно взять всех пять команд. Вот пять команд, которые или шесть попадают э, на международный уровень, ну хоть какой-то плюс им должны дать. Вот простую вещь я вам скажу. Мы сейчас сыграли, мы сейчас сыграли за 45, за 45 дней, мы сыграли 12 игр. Юрий мы Павлович, играли все выпусти... время, третий Бога. на четвертый Юрий день, Павлович, два Павлович, на третий. А вот плюс это минус, мы ми после рекламы. Добре, поясним людям, тут да, уже телебачение, выпустите, пожалуйста. Да,